Экомен. Не бросайте мусор на землю. Пользуйтесь уличными урнами. Стоп! Снято! Так, загружаем в интернет. Флора, твои видео становятся все популярнее. Давайте снимать еще. Что у нас дальше, Бак? Ролик о том, почему нельзя запускать в небо воздушные шарики. Ребята, вообще-то у меня еще полно дел. Может, завтра? Флора, твои видео помогают природе. Чем больше мы снимем, тем лучше. Ну хорошо, минутку. Какой-то экомен прислал нам ссылку на свой ролик. Леди Фокус, остановись! Кормить уток хлебом нельзя, они могут заболеть. Кто это сказал? Я Экомен, супергерой на страже природы. Не знаю, откуда этот экомен взялся, но он молодец. Кормить уток хлебом и правда нельзя. А вот это уже перебор. Зеленая тревога. Зеленая тревога. Флора, я протестую. Новый член твоей команды, этот Экомен, забрал у меня все батоны. Вообще-то, экомен не из нашей команды. Ребята, на канале Экомена новое видео. Перевожу на главный экран. Растениям нельзя вредить. К счастью, у них есть защитник. Я Экомен. Фермер, зачем ты выкапываешь эти милые кустики? Прекрати! Что? Это картошка вообще-то. А ты спросил у картошки, хочет ли она, чтобы ее копали? Этот Экомен говорит правильные вещи, но поступает, как бы это сказать, глупо. Глупо и вредно. Его нужно остановить. И мы остановим. У природы беда. Команда Флоры спешит туда. Сила лианы. Сила репейника! Сила лотоса! Сила перекати поля! Сила клевера. Сила Флоры. Этот ваш Экомен уже улетел. Он не наш. Утащил, понимаешь, мою лопату и сломал газонокосилку, чтобы я не стриг траву. Срочный вызов от таксиста. Флора, это безобразие! Такого даже мой дедушка представить себе не мог. А уж он повидал всякое. Этот ваш Экомен, Он не наш. испортил мне шины! Сказал, что автомобили вредят природе! Внимание! На канале Экомена новое видео. Извини, таксист. Беатрис, показывай. Турис, ты чуть не раздавил солнечный колокольчик. Редкий вид цветов. Простите, я не заметил. Я придумал, как сделать цветочки более заметными. Теперь все сразу заметно. Никто не наступит. Этот Экомен не понимает, что делает. Солнечным колокольчиком очень важно получать солнечный свет.
Теперь они завянут. Ребята, отправляйтесь в лес и спасите цветы. А я разберусь с Экоменом. Я поняла, кто это. Инженер, я все знаю. Очень самоуверенное утверждение, Флора. Даже умнейшие из нас знают далеко не все. Экомен – это ты. Смотрите! Я-то думал, вы за природу. А вы против! Вы недостойны быть членами команды Флоры! Экомен носит турборанец. Только ты мог создать такую штуку. Ну, кроме меня, конечно. Но я не Экомен. Ну да, турборанец сделал я. Для блогера. Так значит, Экомен – это блогер? Его надо остановить. Это будет непросто. Видишь ли, кроме турборанца, я сделал для него еще одну очень крутую... Как же он это сказал? Ага, штукенцию. Лиана, хват! Сделай захват! Ага. Не переживай, Флора. Через 2 часа силовые пузыри лопнут, и чудо-растения освободятся. За 2 часа блогер может натворить еще много бед. А я даже не знаю, где его искать. С чего он вообще решил стать Экоменом? Ну, он говорил, что его вдохновили твои ролики. Говорил, что мечтает стать членом твоей команды. Экомен, я посмотрела твои ролики. Ты лучший защитник природы в городе Зеленом. Только ты можешь помочь мне спасти эти деревья. Флора, я не подведу! Надеюсь, блогер мне поверил. Флора, я установил тебе генератор силовых пузырей, как у него. Флора! Я тут! Блогер, постой! Я хочу с тобой поговорить. Это ловушка. Ты хочешь меня остановить? Значит, ты тоже против природы. Послушай меня, блогер! Ты не прав! Я не блогер. Я Экомен. Тот, кто помогает природе, не может быть неправ. Может, если он не потрудился подумать. Думать нет времени. Нужно действовать. Простите, ребята, я слишком увлекся и не подумал, что мои подвиги кому-то навредят. Защищать природу – это хорошо, но нужно делать это с умом, блогер. Беатрис, расскажи об этом, пожалуйста. Иногда люди, пытаясь заботиться о природе, наносят вред другим людям или даже самой природе. Чтобы этого не случилось, нужно изучать экологию, читать книги, посещать кружки и слушать опытных защитников окружающей среды. Я правда хочу помогать природе, только не знаю как. Ну, ты можешь вместо меня сниматься в экологических роликах. Да, у тебя отличный образ, но сначала нужно все исправить и вернуть леди Фокус ее палочку. Ой, как эту штуку выключить?
Тыква-мухоловка. Флора, пойдем играть. Извини, Фортуна, сейчас не могу. Как не можешь? Ты же обещала, что мы поиграем после обеда. Я понимаю, но мне очень нужно закончить ремонт этого стрекозавизора. Поиграй пока с кем-нибудь другим. Я хотела поиграть с тобой. Мы обязательно поиграем. Попозже. Познакомьтесь с новым стражем огорода, дорогие вороны! Тыква-мухоловка, которую я создал с помощью удивительной науки селекции. Как? Ты не знаешь, что такое селекция? Ну, это когда изобретают новые виды растений. Вот, смотри, я взял цветок-мухоловку и тыкву, объединил их, и получилась тыква-мухоловка. Марш! Ура, теперь поиграем. Фортуна, аккуратнее! Я еще не закончила ремонт. Я думала, ты вышла ко мне. Я вышла проверить аэродинамику. Потом надо откалибровать гироскопы, перепрошить чип. В общем, поиграем в другой раз, ладно? Так нечестно. Не сердись, Фортуна. У Флоры много важных дел. А я разве не важная? Отличный удар, корова! Корова, ты это тоже видишь? Тогда бежим! На помощь! Зеленая тревога. Зеленая тревога. Беатрис, стрекозавизор на экран, пожалуйста. Это что, вторжение инопланетных тыкв-мухоловок? Больше похоже на результат необдуманной селекции. У природы беда! Команда Флоры спешит туда! Сила лианы. Сила репейника! Сила лотоса. Сила перекати поля! Сила клевера. Сила Флоры! Лиана, хват! Сделай захват! Попалась! Помогайте!
А ну отпусти мою корову, страшилище! Фермер, ты зачем обзываешься? Лея совсем не страшилище. Спасибо, Бак. Команда Флоры? А куда делась тыква-мухоловка? Ребята, тут следы. Похоже, тыква-мухоловка ушла туда. Надо ее догнать, пока она еще чего-нибудь не натворила. Не ешь меня, пожалуйста. Я вот никогда не ел тыкву. Ой. Лиана для аркана! Скаут, зайди с другой стороны! Кручусь, верчусь, по земле качусь. Тыква хочет слопать скаута. Ну уж нет. Водомет посылает в полет. Флора, что будем делать? Нет! Хорошая тыковка. Хочешь поиграть? Фортуна, о чем ты думаешь? Ты могла пострадать. Я хочу поиграть с тыковкой. Ты ведешь себя как ребенок. Постой-ка лучше в стороне. Вообще-то я и есть ребенок. Не подходите близко! Тыква-мухоловка очень опасна! Знать бы еще, чего она хочет. Понятно чего, пообедать. А может, фермер забыл ее полить, и она мстит всем двуногим? Ноги! Лия, опутай ей ноги! Ага. Лиана, хват! Сделай захват! Готово! А теперь берите веревки и попробуйте ее связать! Ну все, сейчас мы поймаем этого монстра. Никакой она не монстр. Фортуна, стой! Вы разве не видите? Она просто хочет поиграть. Правда, тыковка? Получается, что тыква не собиралась никому вредить? Она просто хотела общения? Молодец, Фортуна! Фермер, нельзя просто так выводить новые растения. Селекция – очень серьезное дело. Селекция – это наука, с помощью которой получают новые виды растений. Например, соединив урожайные и морозостойкие сорта пшеницы, можно вывести урожайный морозостойкий сорт. Но если селекционер не обладает достаточными знаниями и опытом, новое растение может получить совсем неожиданные свойства. Нам еще повезло, что тыква-мухоловка получилась дружелюбной. Кстати, о тыкве. Молодец, фермер. Отличный дом ты для нее сделал. Я и имя ей дал. Тыковка. Фортуна, прости, что я обещала, но так с тобой и не поиграла. Хочешь поиграть сейчас? Конечно, хочу. Всегда готов.
Не останавливайтесь. Нельзя допустить, чтобы огонь распространился по лесу. Это же не настоящий огонь. И лес тоже. Зато тренировка настоящая. Молодцы, ребята! Мы уложились в норматив. Ха, теперь бы я уложился в гамачок со стаканчиком прохладного лимонада. Познакомься с моим новым дроном-помощником, Скаут. Правда, до гамачка придется топать самому. Лучше бы ты, Флора, научила его тушить пожары. Тогда бы нам не пришлось постоянно тренироваться. Скаут, быть готовыми к пожару наш долг, как защитников природы. Это так, но Скаут прав. Пора сделать пожарную безопасность более продвинутой. Костер надо потушить. О, такую птичку я еще не снимал. Представляю вам дронов пожарных! А они справятся? Мы ведь давно тренируемся, а эти, только на свет появились. Справятся! Они, можно сказать, прирожденные пожарные. Ура! Не знаю. Бак, хватит занудствовать. У тебя что, дронобоязнь? Помните, как Беатрис сломалась, и стрекавизоры работать перестали? Вдруг и с этими такое случится? На этот случай я сделала дронов пожарных автономными. Они не связаны с Беатрис, работают сами по себе. В зеленом городе больше не будет пожаров. И пожарных тренировок! Ура! Ну, как вы тут, мои тюльпанчики? Хотите, чтобы вас полили? Сейчас. Зеленая тревога. Зеленая тревога. Беатрис, выведи стрекавизор на экран, пожалуйста. Ой-ой-ой, что же такое? Фермер, что с твоими цветами? Наверное, какой-нибудь вредитель. 4 вредителя, железных. Железных? Ага, с пропеллерами. Нет, дроны пожарные не могли так поступить. Наверное, клумба загорелась. Ничего у меня не загорелось. Срочный вызов от пекаря. Фермер, нам нужно переключиться. Убери пену и обработай цветы питательным раствором. Флора, ребята, на помощь! Пекарь, у тебя пожар? Не бойся, дроны пожарные все потушат. Нет у меня никакого пожара. Эти железяки явно что-то задумали. Прекратите сейчас же! У пекаря беда. Команда Флоры спешит туда. Сила лианы! Сила репейника! Сила клевера! Сила лотоса! Сила перекати поля! Сила Флоры! Флора, отключи их скорее! Я не могу, они же автономные. Чудо-репей, по дрону бей! Ого, они еще и защищаются. По программе дроны должны устранить все препятствия, которые мешают им тушить пожар. Вот только пожара никакого нет. Пекарь, у тебя точно ничего не горело? Нет, даже булочки не подгорели.
Ой, еще тепленькие. Правда, все в пене. Эх, жаль, не съешь. Я поняла, булочки были горячими, печка тоже. Дрон решили, что это опасно, и принялись все тушить. А клумба фермера, ее-то они зачем потушили? Потому что цветочки красные, на огоньки похожи. Боюсь, я плохо настроила программу, ребята. Но у меня есть план, как все исправить. Мы приманим дронов ненастоящим огнем и отключим вручную. А почему нельзя сделать это на базе? Дроны решат, что мы просто тренируемся и не прилетят. Лучше бы мы и правда тренировались. Готово! Теперь главное, у дронов есть кнопки отключения. Вот здесь. Наша задача добраться до них. Летят! Клевер супер пропеллер! Это было круто! Можно в следующий раз с вами? Стойте! Чувствуете? Это же дым! Что-то горит! Ага, вот! Смотрите! Лоти, туши! Бак, ты только что спас лес от пожара! Ты герой! Я просто всегда готов. Как ты нас учила, Флора. Турист, ты почему жег в лесу костер? А что, нельзя? Я так всегда делаю. Конечно, нельзя! Беатрис, расскажи о лесных пожарах, пожалуйста. Лесные пожары уничтожают в год миллионы деревьев. Часто причиной пожара являются люди, которые жгут в лесах костры. Даже оставленный в лесу мусор может привести к возгоранию. Я больше не буду. Но как же мне готовить обед? Для этого есть переносные печки. Ура! Мы побили рекорд! Ура! Здорово! Флора, а киберпожарные точно в порядке? Я перенастроила их. Теперь они никому не навредят. Дрон, дрон, слетай за лимонадом. Чисто сработано. Идеально. Лия, я выиграл! Эх, видела бы ты, как я забил гол! Бак даже повернуться не успел, а я уже тут как тут. Вжух! Пау! Пды!
Заткнись! Я просто испугался этих звуков. Ну вот опять. Просто умей проигрывать. Да, Сквики? Скаут! Что? Вы тут бумажку с речью не видели? Ладно, скажу своими словами. Сегодня очень важный день для нашего города Зеленый. Крестик. Крестик, чтобы что-то не забыть. Но что? Ах, да-да-да-да-да-да. Сегодня мы открываем новый завод. Ножниц ни у кого случайно нет? Видать, какой-то новый вид образовался. Рыбус розус светус. Ого! Их фото будут отлично смотреться в моей коллекции. Скаут, ну как ты мог испачкать вообще все? Таких грязнуль еще поискать надо. Так зачем искать? Вот он я. Ты испачкал, тебе и убирать. Лия, ну сдалась нам эта уборка. Может, лучше в футбол? Зеленая тревога. Зеленая тревога. О. Беатрис, выведи, пожалуйста, стриковизор на экран. Фу, а это что за бяка? Это отходы с нового завода. Похоже, что-то не так с фильтрами. Беатрис, свяжись, пожалуйста, с инженером. Так, где мои очки? Дома забыл. О, команда Флоры! Привет! Привет, инженер. Ты видел, что случилось с нашей речкой? Ты что, не поставил фильтры на трубы с жидкими отходами? Фильтры, точно, фильтры. Так вот зачем был крестик. Нужно срочно остановить производство. А мы с командой в это время очистим реку. Да, сейчас же все остановлю. Вот только надолго эти трубы перекрывать нельзя. Лопнут из-за давления. Тогда все вокруг будет в отходах. Команда, нам нужно срочно очистить реку. И ту чистить! Да что ж такое? Обожаю уборку. И как мы это сделаем? С помощью специальных бактерий. Я недавно усовершенствовала один вид. Теперь они питаются отходами как раз с таких производств. Ну, хоть без этих тряпок и швабр. У природы беда? Команда Флоры спешит туда! Сила лианы! Сила репейника! Сила перекати поля! Сила клевера! Сила лотоса! Сила Флоры! Сейчас мы все исправим. Фортуна, вот бактерии.
Их нужно рассыпать над всей рекой. Рыбки, мы вас спасем! Флора, ты гений. Можно сказать, чисто сработано. Ха. Как по мне, можно еще чище. Лия, стой! Нельзя так много! Да я чуть-чуть! Просто вода недостаточно чистая. Лия, что ты наделала? Сейчас я все исправлю. Только не знаю как. Флора, что это? Это какая-то мегабактерия. Лия, я же говорил, чистота до добра не доведет. А может, эта мегабактерия не такая страшная? Не похоже! Бежим! Чего это она на меня так смотрит? Да что тебе нужно? Чего ты за мной бегаешь? Скаут, просто ты главный грязнуля. Лия, сейчас не время меня учить. Я тут как бы немного занят. Ай! Я имею в виду, что ты для нее лакомый кусочек. Это же бактерия, которая любит грязь и отходы. А ты для нее что, главный враг, раз такая чистюля? Скаут, у меня идея. Беги ко мне. Ты хочешь, чтобы нас обоих съели? Доверься мне. Если эта мегабактерия боится чистоты, то я смогу ее остановить. Да без проблем. Лиана, хват! Цепкий захват! Лия, как ты? Все в порядке. Скаут, ребята, простите меня. Кажется, я перестаралась с чистотой. Да ничего, то, что я главный грязнуля, нам тоже не сильно помогло. Бактерию я доработаю, чтобы больше не было этих мега-последствий. О, справились? Спасибо вам. Я на заводе уже все поправил. Теперь во всех трубах стоят новые фильтры. Плохо, что ты сразу об этом не позаботился. Выброс отходов в воду – это очень опасно. Беатрис, расскажи, пожалуйста, про это подробнее. Когда отходы сливают в реки, вода разносит их на сотни километров, и все это попадает в моря и океаны. В результате загрязнение носит глобальный характер. Из-за этого страдает весь животный мир и сами люди. Если не контролировать количество отходов, то в конечном итоге вся планета будет заражена. Обещаю, такое больше не повторится. И ничего важного я больше не забуду. Точно-точно. Так, а это еще что за крестик?